всем приветик, я сейчас буду рисовать милые картинки, фотки рисовать. Нажали Зирочка не заметила мой, мой мое это сообщение ей. А я выбираю, что буду рисовать. Все, нашла. Я в чат требуется сначала намалевать контур. Малюем контур простым оливчиком. Добавляем и розмальовуємо. Ой, сначала намалювати наливать простым оливчиком набросочек. Потом подивитися, подхода вам чини, нравится вам чини, там. Если не нравится, немножко подтираем, там стираем, чтобы вам нравилось. Ну, сподобалось. И вот так. Вот. Потом можно заработать фон, если хочет. В меню будет, ну, если хотите, я добавлю себе там фон миленький. Вот. Можете дать свои деталей сюда. Например, там цветочек. Угу. Потім розмальовуємо це. Розмальовуємо теж як хочемо, олівчиками, фломастерами. Я розмальовую, Я хочу розмалювать все олівчиками. Ось я розмальовенька розмальовенько ем. Угу. Можна зробити на обычном кота, там вообще синього. Не питайте, чого я так хочу. и там и просто частички тела будут синие или вообще фиолетовый То есть любого цвета можно работать. Не как в интернете там или на видеороли. Добавляйте своих деталей, свою фантазию. Говорю прям как ученый. Вот я уже размалювала, намалювала. Якщо можно, вот я трошки по детали, чтобы котик, я рисовала такого котика. Как намаливать красный подарунок. Можно сделать вот такой. А можно работать вот такой. Я сделаю я тут типа планетка, а потом раскрывается работа. Я сейчас покажу, как складывать призм. А 4 и вот так чтобы было. А потом разваливать. Пока!